Детективная история в Броварах под Киевом. Владельцы квартир в новостройке накануне вечером не смогли попасть в свои жилища. Застройщик самовольно сменил замки. Возмущенные люди позвонили в нашу редакцию с просьбой о помощи. К приезду съемочной группы выяснилось, что ситуация усложнилась еще больше. Юрист застройщика, по сути, взяла жильцов в заложники. Все подробности этой истории у Елены Механик. Он пришел домой после работы, а через порог переступить не может уже сутки. Здесь все наши вещи, деньги, все. То есть у нас больше нету нигде ничего, кроме как за вот этой дверью. Замок в двери сменили без ведома хозяина по отмашке застройщика. С ним Кирилл Милостян судится последние два месяца. Говорит, думал, покупает в семье квартиру, а на деле оказалось, профинансировал строительство частного дома. На цей будинок немає ніяких документів, ніякого права власності, і фізично не може бути, оскільки він побудований в порушення всіх норм. Тут не одна комунікація не здійснена зі ночинного законодавства. Таким чином обійшли фактично всі податки, всі відрахування в бюджет і міста бровари. Сосідка Кирила, Діна Савішна теж воює за свої права в суді і поки також за застрочку. Ігор Михайлович, і Валентина Дмитрівна. Суд не з'являються, ніяких документів не приймають. Вони не знають, посилаємо рекомендованими листами. теж вони не з'являються. Ігнорують все, ігнорують приписи не тільки е, суда, а й арбут контролю, і архітектури, і міської влади. Дом «Фантом» в Броварах не единственный. По соседству тот же застройщик возвел еще пару. Обманутые жильцы недоумевают. Неужели их горький опыт никого не учит? Жена Кирилла еле сдерживает слезы. Отдать 24 тысячи долларов за однокомнатную, чтобы в один миг оказаться на улице. Хорошо, что соседи вот приютили, нас пустили переночевать, накормили. Поскольку мы вот в чем были, после работы в той же одежде, сутки ходим, голодные. Доверенные лица застройщика сегодня вообще пошли в наступление. Сначала выдворили хозяйку заблокированной квартиры из подъезда. Давайте выйдем на улицу, и я вам все объясню. А потом и вовсе наглухо закрыли все входы и выходы. С виду дом, как дом, обычные окна, стены, двери. Но сюда так просто не войти и отсюда не выйти. Часть жильцов осталась на улице, другие в недоумении наблюдали за происходящим из окон. Попытка открыть дверь изнутри не удалась. Чуничка, манюсенька, ну ты будешь там? Юрист застройщика неприветливо была не только с жильцами, но и с журналистами. В чем а, причина конфликта? Я не знаю, в чем причина конфликта. Почему людям поменяли замки? А, каким людям? Что, вы меня не пускаете, жена моя? Будем на дворе по вашей милости. Милиционеров вызвали и ждали несколько часов, но они вмешались лишь со второго захода. На заблокированные двери не отреагировали. Я выполняю, но я не в цирке работаю, чтобы снимали на видеокамеру. Вот так наша милиция защищает. Только после приезда опергруппы дело сдвинулось с мертвой точки. Ни в каком разе не можно закрывать людей в помещении. Позбавляти волю це кримінальна наказуєме діяння, і адвокат, яка це зробила, повинна це розуміти. Принаймні зараз ми опитаємо і подальшому. Якщо вона буде чинити такі дії, нам доведеться порушити відповідну справу. Впрочем, ближе к вечору в дом впустили лише хазяйку четвіра ноги чуні. Єлін Міханік, Сергій Тіщенко. телеканал Інтер.